Имеем Chevrolet Ниву, довольно свежую, меньше 30 тысяч пробега, но с характерной неисправностью для этих машин, ну и вообще для всех Нив, такая как удар при трогании. Сегодня мы будем эту неисправность пытаться победить. У нас имеются 3 дифференциала фирмы АВТ. Но здесь на коробках написано повышенного трения. На самом деле это обычные дифференциалы свободные, но они 4-сателлитные, они имеют минимум люфтов. Вот, 22 шлица на задний мост, 24 на передний и дифференциал раздатки. Так, ну и соответственно валы. Выходные валы раздатки, потому что там штатные валы на 22 шлица, а в раздатке диф на 24. Так, ну а пока масса сливается, немного расскажу для тех, кто не в курсе, откуда, собственно, этот стук при трогании берется. Так как автомобиль с системой постоянного полного привода, он имеет 3 дифференциала. Один межосевой в раздатке и 2 межколесных на каждой оси. Вот, соответственно, большая часть люфтов приходится на эти дифференциалы. Но при этом не стоит забывать, что, во-первых, мы имеем еще люфты в каждом соединении полуоси с самими сателлитами дифференциала. В каждом, допустим, шрусе либо крестовине кардана, которых здесь 4. Вот. Плюс довольно большой люфт в передней части автомобиля, потому что здесь на каждом колесе 2 шруса. В каждом имеется, ну, всегда, вот видно или нет, но небольшой люфтик имеется. Вот. Плюс может еще быть люфт шрусовой части наружного шруса в ступице. Вот. Поэтому, возможно, дело может быть не только в дифференциалах. Здесь машина относительно свежая. В шрусах люфт минимален. Поэтому сейчас заменой дифференциала мы победим 90% удара. Но в остальных случаях нужно смотреть на автомобиль комплексно. Вот он, наш задний редуктор. Вроде он новый, но люфт у сателлитов не видно, наверное, на видео. Но он есть. Меняем дифференциал. Так, ну а чтобы редуктор работал нормально, перед тем, как его разбирать, смотрим пятно контакта, смотрим на каком зазоре в зацеплении оно получается у нас, чтобы потом вернуть редуктору первоначальное его состояние. Так, ну в общем дифференциал установлен. И что хочется сказать. Видимо, производитель реально его пытается сделать с минимумом люфтов, потому что сейчас, ну, я сейчас одной рукой снимаю, не смогу показать, но, в общем, провернуть дифференциал можно только если вот этим ключом держать за хвостовик, а второй рукой проворачивать, и то с очень большим усилием. То есть между сателлитами, ну, сателлитов зазора нету никакого, прямо абсолютно. Не знаю, как это будет прирабатываться, может быть, будет какая-нибудь стружка в масле. Но то, что здесь нет люфта, это 100%. Следующим этапом меняем дифференциал в раздатке. За место обычного штатного дифференциала ставим вышеупомянутое ВТ, причем он на 24 шлица. Попутно меняем, соответственно, выходные валы на передний и задний мост. И что примечательно, как бы это хорошо, шлицы сюда заходят довольно плотно, ну то есть его еще надо вдавить. То есть люфт на шлицах тоже будет минимален. Ну и также здесь очень туго сжаты сателлиты. Не знаю, хорошо это или плохо, но люфт здесь будет минимален. Дифференциал на месте на своем. Валы в крышке установлены. Все у нас отмыто. Можно делать финальную сборку раздатки. Раздаточку собрали. Осталось поставить ее. И дело за малым. Сейчас меняем последний дифференциал. И все это втыкаем в Ниву. Итак, все собрано. Что мы имеем в итоге?
такой вот маленький люфтик на переднем редукторе. И то он больше сейчас. Вот граната. Он, наверное, видно на видео, что вот это больше люфт в гранате, чем в дифференциале. То же самое задний. Тепловой зазор главной пары. И практически все. Ну, в раздатке то же самое. Тут я, ну, наверное, видно. Вот обе гранаты видно. Ну, вот как-то так. Почему с завода не ставить нормальные дифференциалы? Ну, непонятно мне, как и все остальное. Надо, конечно, еще покататься, посмотреть, как оно будет себя в действии. Я думаю, что все будет только лучше намного, нежели было.